23:59. Анна почувствовала холод. Гирлянды мигнули, елка закачалась. Гость улыбнулся. «Ты пригласила меня, когда подумала об одиночестве. Демоны приходят на зов». Полночь. Куранты ударили. Анна моргнула, и гость исчез. Но в зеркале она увидела не себя, а его лицо. Комната закружилась, снежинки ворвались внутрь, хотя окно было закрыто. Наутро соседи нашли квартиру пустой. Только елка стояла с одной лишней игрушкой в форме черного глаза. Это реальная история или выдумка? Если услышите стук в Новый год, не открывайте. Подпишись на «Демоны ночи», чтобы узнать больше тайн. Лайк, если боишься.